Готовьтесь к яркому и волшебному Новому году. У меня для вас 5 незабываемых закусок, которые сделают ваш праздничный стол просто роскошным. Каждая из них порадует уникальными вкусами и хитрыми добавками. Занимайтесь приготовлениями, а рецепты ждут вас на моем канале в Telegram. Не скупитесь, порадуйте своих близких вкусными сюрпризами. Не обойдется и без закусок. Вот лучшие новогодние предложения на 2025 год. Закуска «Глаз змеи». Елочки на тарталетках. Праздничная флейта. Тарталетки с грибами. Рулетики с красной рыбой. Приятного аппетита и с наступающим Новым годом. Пусть он будет полон счастья и кулинарных открытий.